Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам прогноз на неделю с 20 по 26 апреля 2020 года для львов. Карта недели. 3 карты на отношения. 2 карты на работу. Карта на финансы. Удача недели, проблема недели, совет на неделю. Итак, основная карта туз пиковый для львов на эту неделю выпадает. Карта говорит о том, что, скорее всего, очень важными будут отношения, связанные с семьей. А также вопросы недвижимости могут выходить на первый план, вопросы воспитания детей, вопросы материнства или общения с родителями. Да, вот здесь вот очень важно, может быть. Кроме того, если вы человек творческий, отличное время для того, чтобы получить какие-то результаты уже в этом направлении. Замечательная карта для того, чтобы отдыхать, для того, чтобы комфортно организовать вот эту неделю. То есть если у вас есть возможность отдыха, просто ничего не делать, такой праздник какой-то себе создать, замечательное время для этого. А карта, когда можно там вкусно приготовить, да, когда можно собраться всей семьей. Карта, связанная с тем, чтобы заниматься там делами дома, может быть внутренняя какая-то перестройка, перестановка, может быть ремонт дома, квартиры, может быть займетесь там приусадебным участком, если вы на земле живете. В общем, все, что касается вот дома, домашних ценностей, каких-то вещей первой необходимости, вот это все выходит на первый план. Кроме того, если что-то потеряли, да, вот можете найти потерянный предмет. Скорее всего, в доме он у вас и находится. Вы найдете и удивитесь, может быть, давно уже это было все потеряно. Также карта говорит о том, что здесь, если, допустим, вы работаете, то удача, скорее всего, для тех, кто занят как рядовой сотрудник. Для них как-то больше всего работы, на них акцент и везет им больше. То есть для тех, кто сейчас руководит, для тех, кто занят своим делом, здесь проблемное время, когда много неясностей, когда сложно всем этим управлять. Ну, как бы справимся, да, это через какое-то время, через пару недель уже будет более ясно, более легко решать. Отношения для тех, кто в поиске партнера. 7 червовая выпадает в эту позицию. Карта говорит о том, что может поменяться ваше окружение. Кстати, может быть знакомство с человеком, который либо является другом вашей семьи, да, кого-то из вашей семьи, либо это знакомство через друзей, через близких людей. И, кстати, это знакомство может перерасти в долгие отношения, в дружбу или даже в какие-то, в любовь, в семейные отношения. А для тех, кто в паре, 8 червовая выпадает, и вот все, что я говорила по главной карте, да, это вот все касается как раз семейных людей. Также эта карта очень часто связана с недвижимостью, да, когда мы продаем, покупаем, решаем какие-то вопросы документально с недвижимостью. Кроме того, эта карта еще и часто с дизайном интерьера связана, да, либо когда мы покупаем предметы искусства вот для интерьера, как-то украшаем это все. Также карта связана с любыми домашними делами, вот скорее всего это выходит на первый план. Также, если у вас уже было какое-то важное начало, допустим, вы искали покупателя, да, уже какой-то предварительный был разговор по поводу продажи недвижимости, то вот на этой неделе вы можете уже заключить сделку, то есть уже завершение происходит. Также эта карта говорит о том, что, может быть, неплохо было бы вам всей семьей отдохнуть у воды, съездить там на озеро, сходить на реку, да, и вот очень полезно было бы, очень полезно для здоровья всех, кто с вами рядом. Для тех, кто в ссоре, 7 бубновая. Карта говорит о том, что есть возможность помириться, просто
поговорив по душам. Но тут нужно обязательно как бы подальше эмоций держать, более трезвый такой должен быть подход. Ни в коем случае не должно быть каких-то застарелых обид, не нужно все в кучу собирать. Вот из-за чего поссорились, об этом поговорили, решили, как вам лучше из этой ситуации выходить, и помирились. То есть здесь нужно быть очень осторожными и эмоции не добавлять сильно. Работа. Для тех, кто в поиске работы, есть как раз возможность, открывается, да, скорее всего, вы уже давно в этом поиске находитесь, и для вас это как результат. И либо вы, допустим, собираетесь на этой неделе на собеседование, так вот, вам тоже ответят согласием, возьмут на работу. Если же вы только отправляете какие-то резюме, тоже есть возможность получить хороший результат, может быть, хотя бы в конце недели. А для тех, кто работает, здесь, скорее всего, заканчивается сложная ситуация, и, может быть, какие-то вот важные вопросы, которые перед вами были поставлены, они, наконец, вот могут разрешиться, причем удачно для вас. Это карта любого, знаете, улучшения, когда все происходит как бы само собой. Вот просто начинает вести, и все. Решается самое сложное, что только было раньше. Да? Вот никак, допустим, ничего не сдвигалось, не везло, а тут просто все начинает решаться, причем неожиданно. Вот просто даже и не было мыслей таких, что вот именно таким способом все может разрешиться. В общем, удачи на вашей стороне. И, кстати, вот в плане финансов тоже здесь может быть какое-то изменение неожиданное. Очень часто, кстати, по этой карте даже и новая работа. То есть заканчивается одна работа, начинается другая. Или это проекты разные, или это даже смена деятельности, но очень удачная и успешная. Для тех, у кого свое дело, Валет Бубновый говорит о том, что пришло время собирать урожай того, что вы заложили ранее. Да? То есть если у вас было раньше достаточно клиентов, то будут заказы, будут выплаты. И, в общем, все будет так, как вы ждете, как вы хотите. Но в то же время эта карта еще говорит о том, что, возможно, придется принимать какие-то радикальные решения, и вам будет это сделать трудно, вы будете сомневаться, надо, не надо. Карта говорит о том, что нужно обязательно, если, допустим, вот что-то сложно вам поменять, на этой неделе это все-таки нужно сделать, это будет удачно, это будет как бы на будущее все-таки работать. Кроме того, вот карта говорит о том, что могут быть все-таки какие-то неожиданности, происшествия. И вот нужно быть осторожными, особенно если вы, допустим, работаете за рулем. Да, то есть разъезжаете там по городу, вот нужно быть очень осторожными, потому что, как бы быстрая езда тут точно запрещена, и какие-то, как бы манипуляции такие с транспортом, да, нужно быть очень осторожными, не подвергать опасности ни себя, ни других на дороге. То есть здесь вот прям кричит об этом карта, да, будьте внимательны, будьте осторожны. Причем эта карта говорит о том, что только от вас зависит вся ситуация. Это не то, что приходит извне, это не то, что несет судьба, это вот просто ситуация, которая зависит от вас. Вы сами ее можете создать и сами же можете избежать. Это карта также активных действий, то есть если вы до этого не могли как-то работать, как-то проявить, в общем, себя так, как вы хотели в своем деле, то вот есть возможность начать, наконец, действовать. Также карта говорит о том, что не нужно никого отвергать. Вот, допустим, раньше бы вы даже такого клиента бы и не взяли себе, да, допустим, сказали бы: нет, я с вами не работаю, то сейчас не нужно отказываться. Финансы. Король червовый. Карта говорит о том, что финансы в основном связаны с домом. Это либо работа на дому, либо это работа рядом с домом, либо это работа, связанная с недвижимостью, продажа, покупка недвижимости. То есть вот все эти вопросы, они как раз у нас происходят, приходят, вернее, все финансы приходят как-то в зависимости с нашим домом, с недвижимостью, с местом нашего проживания. Кроме того, это также очень часто со строительством связана карта. Может быть, кто-то будет вкладывать деньги в строительство, либо покупать там недостроенный дом, либо участок под дом, тоже может быть здесь такое.
Кроме того, эта карта еще и различных трат на семью, на ремонт, на какие-то вещи для дома и так далее. Кстати, по этой карте очень часто покупают серебро, какие-то серебряные вещи красивые. Может быть, кто-то будет либо на этом зарабатывать, либо тратить на это тоже. Но в любом случае, эта карта стабильная, хорошая будет здесь возможность, ну, как бы все необходимое будет. Потому что здесь как бы не говорится о каких-то больших деньгах, но то, что необходимо у вас на этой неделе будет, вам за это переживать не нужно. Теперь удача дня, удача недели в Короле Пиковом. Эта карта говорит о том, что будет удача в том, чтобы мирные отношения со всеми создавать, чтобы быть всем довольным, чтобы завершать дела, выполнять все свои обязанности и задачи. Вот в этом будет удача. Кроме того, если мы мудро как-то себя ведем, продумываем до мелочей, как мы действуем, да, особенно в финансах, если мы как-то профессионально очень себя проявляем хорошо, да, то есть свой опыт профессиональный на полную катушку, как-то мудро очень себя ведем, все будет хорошо, в этом удача. Кроме того, если ваши дела зависят от власти, от государства, от закона и так далее, вот нужно на этой неделе обращаться к чиновникам, в общем, государственным каким-то, в государственной организации для того, чтобы ваши вопросы решались. Это очень удачная неделя, повезет. Проблема дама пиковая. Карта говорит о том, что будет хотеться слишком много тратить, будет хотеться там на красивые вещи, на какие-то, на уют, на комфорт. Но карта предупреждает, что не нужно как бы слишком тратиться, потому что вот на этой неделе все-таки нужно покупать только то, что необходимо. Ничего лишнего, тогда не будет проблем. Кроме того, здесь еще может быть проблема в том, что кто-то из окружения не выполняет своих обязательств. Да? Это может быть и в работе, и в отношениях, либо мы сами так можем себя вести. Вот карта предупреждает, что таким образом проблемы приходят в нашу жизнь. Этого нельзя допускать. Совет восьмерка трефовая. Карта говорит о том, что нужно обязательно вот на этой неделе держать в голове свою какую-то самую высокую значимую цель, потому что это будет придавать сил, это будет давать возможность правильные решения принимать, правильно двигаться, да, и если что-то не решается, допустим, на этой неделе застопорилось, нет возможности там договориться с нужными людьми, нет возможности там получить разрешительные документы от государства или там от суда или еще что-то такое, да, нужно просто подождать, либо попытаться решить вопрос по-другому. Но здесь все-таки карта говорит о том, что нельзя действовать, ну, напролом идти, нельзя в лоб действовать. Друзья, желаю прекрасной недели, желаю, чтобы только самое лучшее сбывалось для вас. Всего вам доброго, здоровья, до новых встреч.